Мы сейчас находимся в Большом камне. Паша там лазит у нас по горкам. Полина вон машет. Привет! И там Алиса с Лешей. Мы на площадке. Полина исследует площадку. А мы давно тут не были. Да, давно. Сейчас будем. Вот это съезжать до вовсика. Ага. Я могу залезть сюда даже. Я Алиса. И Алиса. Вот Алиса. Ого, как вы высоко. А я вот. Классно. Странное оборудование какое-то. Алиска, быстрее, нога! Паша качается на какой-то штучке. Он так в трусах ходит. Да. Угу. Кто там ходит? Ребенок? Да? Вон ребенок какой-то ходит. Вова наш идет. Мужичок с ноготок. Да? Мужичок с ноготок. Пошли! Прыгай! Леша там летает на качели. Пошли вот там, мама. Идем? Катаемся по большому камню. Сейчас заедем в магазин и выезжаем на море. Выехали из большого камня и едем в сторону песочницы, базы. Въезжаем в Фокино. Есть такие узенькие дорожки. Еще с большими ямками. С большими ямками. Не обогнать ничего. Пешеход прям вот на дороге, на центральной. Они должны перелетать. И они тормозят очень сильное движение. Мы приехали. Идем оформляться.
такая вот хорошенькая база. Миленькая такая. Вот мы приехали на море. Народу куча. Куча народу, очень жарко. Катера стоят. Здорово. Ну так вот, тут раз, видать, выходные, да, Поль? Поборимся. Чего, Донь? Ты куда? Ты далеко? Это за досочкой. Аккуратненько через дорогу. Прям на пирсе что-то такое творится. Катера, катера. Дети наши купаются. Народу много, жарища. Алиса? Чего? Мама, а давай Как море, сын? Паш, как море? Вода холодная. Холодная? Паша у нас зарывается в песке. Как песочек. Тепленький. Поля надувает всякие штучки. Рыбка. Красивые. Красивые. Мami, девочка, мальчик. Просто плавать, да? Алиска бегает. Мама, надела Как водичка, дочь? Нормально. Хорошо? Ты такая у меня леди. Красотка. Папа, одень мне очки. Очки одеть ей надо. Алиса плывет. Как мне? Пошла наша Поля с голой попой купаться. Красота. Здесь, кстати, стали берег чистить, да, от водорослей. В прошлом году вообще тут было все заросшее. Нет. Привет, мам. Привет! А ты пишешь? Вы меня видели? А чё вы туда ушли? За ногу схватили. Марина! Вы куда-то вообще сдвинулись? Вон там же мы. Посмотри. Одна попа кверху. А типа ты сальто сделал? Я могу без носа закрывать, смотрите. Ой, как Круто. А я могу дальше. Ныряешь, что ли? Это все стежки потерять. Леша! Куда ты поплыл, Паш? Я никуда ловил. Уплывает наш. Догоняй, догоняй. Ты ныряльщик. Ох, ныряльщик, а. Кристиан. Ой, вот я ногой потолкну. Я тебя потолкну. Я
сказал, тебя ногой подолбу. А дальше уйди. Я тебя ногой подолбу. Раз, и три. Алиса, круг взяла? Круг взяла? Смотри, вот, а. Там же дальше глубоко. Какое-то судно стоит. Смотри, как тебя прыгать 100%. Тачка на море. Я к вам хочу. Давай вместе с нами, давай. Давай. Давай еще раз. Я быстро. Ты куда полетел? Я быстро. Поль. Поля. Ты глазки? Глаза болят, потому что когда ныряю, вот так. Понятно. Ныряет. Красота. Теплее на улице. Море такое вот в меру прохладное. Отличная погодка. О, Алиска. И что? Какие-то Камушки. У детей свой тусняк, свой костерок, шашлычки. Класс, да? Только надо этот класс еще прогореть. Паша у них отвечает за костер. А я отвечаю, чтобы за ним смотреть. О, Алиса сейчас перевернет все. Я хочу Как ваша природа? пищу. Иди скорее писи. У меня уже был солнечный удар. И я встал из могилы, из мертвых. А, ты восстал? Да. Понятно, молодцы. Точнее, из кровати. Мальчишки тут у нас кашеварят. Что готовим? Привет. Замаринованные креветки на шпажках. Где костерочек, да, вот. Ну, как-то так, не знаю. Давайте, чтобы вкусно получилось. Сейчас сделаем их черными. Это наша палатка. Наш табор. Сейчас пойдем опять купаться. Море вообще классное. Что говори, как? Вкусно. Ой, какие красивые получились креветки на шпажках. Пей. Вкуснятинка. Ваши это комментарии. Комментарий излишний. Пойдем дымком, да? Мы жарим шашлычки. Пойдем
Мы придумали новый метод жарки креветок. То у нас были чищенные, а это у нас не чищенные. Смотрите, как они прикольно сидят. Паш, ну как, получается? Вот. Ой-ой, завалилась. Зрелый немножко. Так, подожди, знаешь, что делать? Вот так вот. Красотень. Либо тень. Раздвигаем. Ну, на костре смотрится вообще прекрасно. Вот так вот. Раз. М. Палочку сюда. И вот так вот. Нет, не идет. Паша, вон такие креветки такие еще большие, да? Или это как бы средний размер? Маленькие. Ну, такие мы видели креветок. Там вообще огромные. Большие бывают. Это мидия, Паш. Можешь тоже ее одеть. Тоже морепродукт. Я ее сам Цепляет. Придержи. Ага. ставь лайк и подписывайся на канал Паша. Пока-пока. Пока.